а также наши новые гости. Сегодня ровно прошел год. И снова наша встреча с вами в музее. Вот в музее Новый год. И, конечно же, мы будем встречать наших старых, знакомых, сказочных героев. Я очень рада, что я вижу среди вас есть тоже очень много сказочных героев. Вы молодцы, хорошо подготовились к сегодняшнему празднику, но в костюмах. А сейчас мы проверим, насколько вы готовы к нашему празднику. Я вам задаю вопрос, а вы мне отвечаете, верно я говорю или нет. Дед Мороз известен всем? Да! Молодцы! Он приходит ровно в семь? Да! Дед Мороз старик хороший? Да! Носит шляпу и колодший. Нет! Скоро Дед Мороз придет? Да! Он в подарки принесет? Да! Волк хорош у нашей елки? Да! Был он срублен из двустволки? Нет! Что растет на елке? Шишки? Да. Помидоры и ковришки? Нет. Что, красиво наша елка? Да. Всюду красные иголки? Нет. Со снегурочкой он дружит? Да. Ну что ж, дорогие мои, самые главные герои, конечно же, на празднике Дед Мороз и Снегурочка, правда же? Да. У нас тоже есть Дед Мороз и Снегурочка. Давайте их позовем. Дед, Дед Мороз и Yeah, my dog. Договорились. Да каждый напишет у себя на спине, как его зовут. Да. А я написала. Ой, точно, баба-яга. А теперь считаю меня. Ничего не вижу, как на спине же написано Баба Карга. На спине ничего нет. А вот значительно ниже есть. И у тебя это. Пина. Ой, да ладно, я на том месте. Уже прочитала. Папа-трука, ну ты поняла, для чего мы здесь собрались? Ну да. Вот, музей Новый год или все наоборот. Нужно помешать Деду Морозу и Снегурочке праздник устроить. Елку отменить. Отменить. Подарки себе забрать. Себе забрать. А, ге правильно, героями будем. Ну, а за первое место прошу вручить мне. Я жви, и я пересуждаю приз себе. Я самая красивая, вот у кого не спроси, все докажут. Нет, я самая красивая. Нет, давай, нет пап, я... Интереснее тоже. Сразу станет мир чудесней, когда мы с тобой. Все они врут. И баба Яга, и баба Карга. Ох да, ты, противный кощей. Я тебе сейчас не косточки переломаю, Ха -ха. переломаем. Ха-ха, самые страшные, а у красавицы лезут. Самый справедливый здесь я. Вот и буду вашим Дедом Морозом. Попадешься ты нам. Если ты да такой справедливый. то скажи, кто здесь самая красивая? Это Обе это противные. Кощеешка. Дорогой. Считай, что косточек у тебя уже нет. Сейчас бить тебя буду, если не скажешь, кто из нас первое место занял. Обе первые. Это как? Первые с конца. А то есть самые последние. <сасш> Такие красивые, что аж страшно. Сейчас проведем конкурс красоты. Что?

Мальчики красивые Мальчики да, лучше, чем девочки, да, конечно Это всегда было Самые красивые мальчики Он каждое утро пел. Я у него научилась. Вот послушайте. отменить всех рассорить надо. Да, Давайте мы не будем дурить. Вы все-таки ну, не баба яга, не баба карга. Ребят, я предлагаю сейчас пойти всем за мной. И, и будем ее искать Дед детвору за снегурочкой. мы ищем? Вообще-то мы ищем снегурочку сначала, правда? Она все-таки молодая у нас, где-то она подевалась. Как вы снегурочку? А, а давайте у ее подружек рыба спросим. Рыба. Давайте спросим у подружек Снегурочки.

Задавал Хотите узнать, где дом Снегурочки? Ребята, хотим узнать? Да! Тогда отгадывайте Мои загадки И посмотрим, как вы справитесь А подсказки будут На нашей музейной выставке Вы должны не только отгадать Но и показать На елке все, что хочешь есть Игрушек там не перечесть. Конфеты, дождик и хлопушки, Гирлянды, звезды и верхушки. Среди блестящей мишуры Сверкают круглые шары. Молодцы! Где там? Покажите, где? Правильно, молодцы, ребят. Молодцы. Отходим, молодцы. Так, отходим, уже показали. Отходим, отходим. Уцепившись, за вниз, Капельки не бросает вниз. Не игрушка, не свистулька, а прозрачная сосулька. Где сосулька? Покажите. пальцами, не пальцами, ребята, хорошо. Дальше. На высоких стрё... стройных елках дружно прячутся в иголках. Любят белочки и клёст. Имя лакомиться. Просто мой вопрос для вас, детишки. Что ж едят они все? Молодцы! Молодцы! Под кустом сидит, дрожит, видит волка и бежит. они сейчас в дому Снегурочки доберутся. Бежим на пакости! Да, сейчас мы ей как на пакости! Бежим, пока она, они здесь. Побежали! Уважаемая Божья королева, у нас вот еще две ледышки стоят. Можно нам их с собой забрать? Ну, так уж и быть. Да, сейчас да, морозьте да, нас да, их, да, пожалуйста, да, и нам Желание сладко спить, и получишь новенький Ты Новый год, Новый год, говка шарики, клопушки, Новый год, Новый год, дискотека сердца. чего к нам на праздник не пришла? И где Дед Мороз? Я как то мне по праздникам бегать. У меня вон сколько работы. И убрать, и приготовить нужно, и пряжу напрясть. Да, такая у нас снегурочка. Так, здесь что-то нечисто, ребята. Я так думаю, что ее кто-то...

I'm a boppy girl, you a Молодец. Я вообще-то по сказке злая, но так уж и быть, я вам помогу. Подойди, маленькая Снегурочка, прикоснись к нашей Снегурочке. Ой, здравствуйте, мои дорогие. А что вы здесь делаете? Это мы у тебя хотели спросить. Почему к нам на праздник не пришла? И где Мороз? Да меня заколдовали. Вот эти. А где дедушка? Я не знаю. Интересно, что таки где же дедушка? А ну тихо, тихо, ребята. Тихо. Чувствуешь, что далеко не надо ходить. Это он рядом. А ну еще мальчики, увидите. Следующего нового года Не разбудите, понятно? А мы попробуем, да? Попробуем. Да. А, Ох да. а. и поспал же я хорошо. Ух ты, ребята, а вы что здесь сидела? За нас с тобой вот эти негодники заколдовали. Теперь не мы к ним на праздник пришли, а они к нам пожаловались. Ладно, это мы сейчас исправим. А ну, негодники, идите Девочки, сюда. сюда, сюда, сюда. Подальше, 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 подальше. А пойдемте-ка, ребятки, в конференц-зал. Елочки, пойдем. Елочки наши, пойдемте, ребятки. <звы> Чтоб дружбой светились глаза. Сам будь товарищем, другом всегда. Хочешь, чтоб стало вокруг веселей? Сам поделись улыбкой своей. Хочешь красивых чудес, волшебства? Больше читай и учись мне на два. Я не волшебница, но в Новый год я наколдую, вам всем повезет. Будет щедрым Новый год Пусть он на счастье не скупится Пусть зажигают звезды в срок Чтоб всем твоим желанием сбыться Ты Девушка простая Но поставьте его огня Пять минут и я растаю Пять минут и нет меня Потому и буду краткой Поздравительная речь На морозе я в порядке А в комнате могу потечь А скажите мне на милость Для того ли я стремилась наших северных широт к вам сюда на новый год ой мне кажется я таю ни секунды лишней нет с новым годом поздравляем и на улицу привет вот настал момент прощания будет краткая наша речь говорим вам до свидания до счастливых добрых встреч а? Аля, аля, ну ты липка, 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 липка